Всем привет, я Максим Рейнер, и здесь мы восстанавливаем живую механику тела. Привет. Привет. Что беспокоит, что тебя привело? Побаливают плечи, трапециевидные больше мышцы, поясница с левой стороны и бедро иногда защемляет, неприятно, больно. В целом, вроде бы все основное такое. Я понял. Поработаем сегодня с тобой? Да. Держи 5. Жива? Быстро кошечку, собачку возьмем. Нагибаемся. Прогнись. Нагибаемся. И вращаем. Не спеши. Обратно. Прогнулись. Отлично. Теперь на ножки. Притянись. Жива, нормально? Бачок. Отлично. Другой бачок. На спину.
Поставили лампочку. Ровно? Мгм. Чуть поближе находись. Вот так вот отлично. Мгм.
Нормально? Шпан? Подстегивайся. Нормально? Сейчас сходу вернись и немножко ножки расширь, чтобы немножко приседал. Чуть поближе сюда. Ага. То же самое. Все, возвращайся. Теперь немножко вперед. Двигайся. Мы делаем с тобой, да, уже пошли? Меня немножко ножками зафиксируй, чтобы тебе держаться лучше. Так, сначала.
Ручки мне. Я тебя поднимаю, голову тоже приподнимаешь. Хватай меня за предплечье. Раз, два, три. Ой. Отлично. Расслабляйся. Медленно легли. Ручки здесь остаются полы. Живо? Ручки. На счет 3. Раз, два, три. Медленно опустились. Ручки. Медленно приподнялись. И голову опустить сейчас. Вот. Медленно опустил. Хорошо. Молодец. Живо? Сверху. Дыши. Опустились. Живо?
Ой, ой. Все, поднимись на локоточки.